Тут у нас уже все пусто. Е Упаковались. Е завтра мы уже проснемся в Киеве. Короче, получается, мы уже зашли. Уже едем в лифте. Ну что, всем доброе утро. Мы уже мы собираемся домой. на нас завтра поезд. Он, Вадюша, уже <со> <со> готов к отправке. Это вот одна коробка. Это будут наши личные вещи. Это будут игрушки. И еще, еще... А, и тут еще прикреплен будет ну, вот коврик, который вот мы покупали, он тут лежал. О, так что мы уже собираемся. Поводка у нас, конечно, сейчас не очень. Вот, ну ничего. Малой так пообрисовал стены мелочком. Что, дайчик? Ну ничего, ну, сейчас будем думать, как это просто до да, отделения донести. Да, да, отделение недалеко, но типа... Ну тут ты килограммчиков. Сколько здесь? Ну, где-то 49 40... просто проблема в том что нет бензина и на машине это завести то Но... наверное будет невозможно ну что мы уже собрали вещи уже все <laughs> с пупсом собираемся вот так шкаф закрыли на ключик чтобы пока нас не было никто не шарился кровать оставили тумбочки тут у нас уже все пусто машину заберем на малого. это пока оставим тут вот и Будем уже ехать домой от нашего. Значит, я уже познакомился коляску, сложил один кулек, принес. Это значит, просто машина Лёня. приехала. Джига. Держи. Вот так вот. Только надо было в коляску этот трактор запрятать. Мы уже об этом разговаривали. Да. Вот. Чего? Вот так все. Вот так вот. Там у нас еще два рюкзака. На вот. улице на улице коляска. Одеваем. Да, пупсика одеваем. Уже мы уже машину садиться даже, правильно? Да, да. Все и будем собираться. <свят> Все, упаковались и потихонечку будем дальше ехать. Машине. вокзал как бы вроде Прямо. бы там. А вот, главный вход. Да. У нас еще сколько до поезда? Приблизительно два часа. Чуть -чуть. нет, не два часа. Сейчас 7.50 где-то, да? Да. Ну, у нас полтора часа еще до поезда. Ну, час нам надо покуковать. Да, а потом нам час уже подождать, а и за полчаса где-то плюс-минус будут запускать. Он пончик тут печка была в машине включена, щечки красные ой, сухие такие Он ветряночка сходит вот то сидим, ждем ПЦР, кстати, либо там сертификату вакцинации это не надо я звонила сегодня, узнавала, сказали только паспорт и билет вот так что завтра мы уже проснемся в Киеве сказали, сколько здесь будет посадка на подиум? Там что-то горит. да Так, ну что, короче, получается, мы уже зашли, О, делаем обзор. На стол еще такая. На стол башечка. такая вот более лучше. Помнишь, мы ехали когда сюда в обычном, типа. У, этот... у нас не было вообще, просто стол и все. Потом дальше, что у нас здесь? Зеркало, зеркало, зеркало. Тут можно проводить какие-то шаманские обряды. Вот свет. Свет. Вот тут вот, тут вот свет. Вот такой. Сейчас. Вот получается да. можно вот, вот эти сделать. Вот, это, я вот, этот включила теперь. вот этот. Вот тут есть радио, но оно не работает почему-то. Может ну, потом когда заработать. Поедем, будет работать, ну, кнопочка вызова. вызова проводника. Потом поднять вверх, опустить вниз, зажать. Что это, это, это двери, такой? ты открыл, закрыл, чей чтоб... Оп, а, наверное, шоп не открыл, дополнительная вот страховка, эти да. эти штучки, вешают. Крючки, крючки. Водюса, водюса, водюса. Стоп, не обращают внимания так. на дубички. ну что еще из рекомендаций? Пить нельзя здесь. Дальше у нас есть телевизор. телевизор. Но мы не разобрались, где резетка. еще не разобрались. Но может сейчас немножко разложимся, да и поймем. Ну и, короче, над головами никого нету тут. Дальше вот так вот. Полка для третьего взрыва Так. А, пол, а, смотри, пол, да, намного лучше. Линолеум. Ну, вот так вот. И одеяла тоже не, так, не такие, как оно советские. Немножко лучше. Одеяло вот тоже не советские, оно подобие, типа, как я поняла, какие-то синтапоновые. Ну, что-то типа вот этого и это это вот. Подушки же они отбитые. Вот интересно. Да, вот, она, это... конечно, пыльная, тут никто не спорит. По подушки более посвежее. Ну, два комплекта белья мы ходили, не покупали. Они, по сути, сразу в стоимость входили в этот билет. Но шторки, конечно, прикольненькие. Серенькие такие. Вот. Вот такой вид с окошка. А вот это работает? Здесь намного удобнее, да? Это мой работает. Блин, а куда его? А Ой, нет. хорошо, красота. И здесь еще. То есть можно тут елку новогоднюю такую устроить. Да. А это что? Это вентиляция, да? Или радио, мне кажется, радио. А, да, скорее да, всего, что радио. Но речь, если значит? будет это воздушная тревога, то автоматически свет весь выключается, Нет. и мы останавливаемся и будем стоять. Зашибись, что сказать. Ну, ничего, нам нужно. А, равном... смотри, еще ножку не показали. Да, да, это чтобы добираться вот туда, типа что ложить или брать оттуда. чтобы было поудобнее. Что, что? Увага, печас. Увага, печас повитренные тревоги. робить то-то-то у разі раптового обстрілу та відсутності поблизу сховища, укриття, ляжте на землю, головою вбік, протилежний вибухом голову, прикривайте руками або при наявності валізою або іншими речами. Не виходьте з укриття, те та тедетин да кстати Різетка була найдена, різєтка. жа аж, жа жа Вон там, подключить для телевізора. Вон там кабель, і ми этим займемося. удастся навіть що там Если он показывает, а что такое. Да я думаю, да, он подключен, и, что там контенки какой-то. Зеркала, зеркала, водюшки, уже заказы делает. Ты видишь разницу, то, что две подушки. Да, по Они две подушки одна, на одного и, и человека. И, и подголовники, ух, добротные. Еще один момент. То есть мы можем закрыться, так нас всегда откроет проводник. Но мы можем поднять вот этот важель, и получается нас проводник уже не откроет. Бо у нас есть большой. свой сейчас, Вадюсенька, Давай. Galaxy Store. А у тебя игрулька, да? Далее, далее, далее. Что мы? Можем закрыться, да, уже никто не откроет безопасно. Ой, хорошо, удобно. Подушечки опять же. Ну, прикольно. Да. Ну, проводник у нас такой злая, да, баба такая? Да, проводник, значит, баба злая. И мужик говорит, что жарко, хочу, типа, окно. Там было написано, что кондиционер будет. А ему отвечают, что, типа, да, кондиционер Если будет. Если за 2-300, тогда, возможно, у вас бы все и было. А тут так нет уже. Окошко открываем сейчас. Но, типа, как мы будем уже отчаливать, то мы и его, так, понятно, да. закроем. Он открыл окно у себя, ну, тут где-то, наверное, у него возможность есть. Да, она у него было. Закрывается и разрешила только на коридоре немножко. А ты еще слышала, когда говорила за шторки, за шторки? Нет. Что? Как это получилось, когда мы места брали, блин, посередине? Да, еще такой реально интересный момент, что мы места брали посередине по центру, а у нас а, через один от туалета. Не, ну тут двери есть там. Не страшно, типа, ну все же, типа, хотели по центру, вот а так и вышло. Так, ну мы уже расстелились. Трока Он поприл. человечек смотрит мультик, покушал немножко, попил. Мы тоже немножко перекусили. Да. Вот. А Тут, обалдеть. кстати, а общем... что-то сейчас. Я когда вот такой а смотрю, обалдеть. короче, как будто 250 тысяч. Это за счет того же зеркала напротив зеркала с зеркалом. А оно в камере будет? Да, оно показывает, все показывает. Да, реально. там до конца вагона все наши клоны. Да, да. Я перебил. Пленкой а... Кстати, включили бы в резетку, ни хрена он не работает. А вот кнопочку ничего не это. Ну короче, вот так вот. Радио тоже не работает. Радио не Но работает. нас попросили правда шторки закрыть, как бы. И свет выключить Не, ну это либо то, либо то. Поэтому mm -hmm. мы, мы сейчас включили, чтобы просто видео заснять. То сейчас на некоторое время, наверное, да. Да, да, немножечко. И будем країна. выключать. Так, что Вот он да, вот получается. Гасится Нет, так... другой нам надо. Гасится вот, вот так. такой. Потом у нас есть еще у головами, клубакам. Да, но мы уже вроде бы показывали даже. Это да-да-да. И полностью выключены. И пауз! Да, Не, ну ты же меньше да и будем уже выключать, потому что на уличке уже потемнело, а я прям уверена, что мы с той стороны, блин, как елка новогодняя светится. Короче, у ребенка новое развлечение. Прикрыли окошко, потому что солнышко светит и лучик. И ну тут, наверное, на видео не будет видно, но пылючка Мне летает. Будет видно, смотри, можно сейчас этот приоткрыть вот сюда, вот сюда, этот, смотри. Не, вот. Ни хера! <laughs> Ничего есть, Блин, тут надо, блин, этот я не знаю, работы и работы, блин, включить. Не, ну ты, конечно, молодец, так у нас тут ребенок, он не проникается. А мы ну и так этим дышим, даже без дыши. он еще и зевает. <laughs> вот юня. Короче, малой развлечение нашел, так плючку руками гонял. Да, вот ну это вообще. У нас на часах уже десять двадцать то есть через 25 минут у нас где-то прибытие. Человек пришел, сказал, что... Мы уже собираемся. Постельное сдали. Кстати, он так и не работает. Да, как мы не пробовали, подключили уже антенну, антенна подключена. А на утро, кстати, мы уже свет включить не можем, потому что свет выключили, радио тоже не работает. Так что вот так вот. Уже едем в лифте и будем снимать реакцию водюшика помнит да, ну вообще, что это. Ой, ты Так тепленько стало. Подержи. А что это? А что это? А что это? Да? Да? Пометаешь что-то? Ты пометаешь, да? нормально? Давайте по башмачке разве. Пошли. Водюня. Зайчик. Водюня. Погнали. Даже с опаской немножко так. Смотри, смотри, он не. Я буду в сторону сторону приедет. Камера. Камера в резетку не до конца была включена. Может в этом направлении. проблема. Смотри, смотри, смотри. Но, мама, наверное, можем... Можем он он, он попаивается даже немножко только так. Смотри, побежал, все вспомнил. Давай, давай, сильный а сейчас. А, вот, Вадик меня пописал. А, Вадик немножко <связываешь> подписал. <Немножко связываешь> так что, Вадюшек, ты сразу игрульки проверил, да? Вадюсик. Вадюсик, ты помнишь, да? Тут натыскать можно. Вадюнь. Вадюнь, ты что, погуляем? вазонами нормально еще. Я не знаю, кого снимать. Вадика, который тут вообще поражается, че тебя, которая там на ванну. Вадюша! Вадюня, Вадюня! Барабан, барабан! Ты довольный? Да ты пипец довольный. Вадюса, Вадюса, пошли маму снимать, которая увидит ванну. Пошли? Вадюнь! Вадюнь, Вадюнь! Ладно, занимайся. Человек, который увидел ванну. Еще не нажал кнопочку? Нет, надо. Кто мне звонит? Олеся. Ой, хорошо. Хай сегодня даже будет, если можно. Привет. Вообще, -то... Мы завтра пойдем с диплом разбираться. Не, включи мне водичку, пожалуйста, у меня мыло. Охренеть. Блин, конечно, надо будет этот, бон подтекать у нас начал. Раз. И в том, что мы же выдравили его перед выходом. Два. Получается, она подтекала. Что а я хотел тебе сказать? Вытри полотенцем руки. Раз. А Ой. второй момент, нажми на зеркало. Да, ты что? Ах, ах, хорошо. Смотри, <с это здесь все. просто. Да. Подушечка, подушечка. Можно же устанавливать подушечку. Я думала, мы придем, и на ванной будут очень много пылюки, Но я вообще пылюки не буду. Так, это у нас первоначальные запасы. Тут у нас трохи еды было куплено, вода, ай, хорошо, даже есть эта микроволновка с машиной.